Смотрите, как свет падает. Вы гляньте на эту красоту, ебать. Ля, сено перегнило нахуй в деревне где-то. И тупо врастили в голову, блядь. Пиздец, у меня отобрали абонемент в бассейн. Я подзываю менеджера, говорю, а в чем причина? Он говорит, ты, мол, ссышь в бассейн. Я говорю, чувак, так все ссут. Он говорит, с вышки, мол, ты один. Ебать, ну. О, се, мать. Тарелочку супа заказал. Ля, тазик нахуй. Тазик, здесь литров 15, блядь, наверное. Спасибо. Стрим не очень, слишком много народу пригласили. Иди нахуй. Мне нравится. Пиздуй, блядь.